основана на реальных событиях. Я снял комнату в старом доме. Дешево, спокойно, соседи-пенсионеры. Единственное странное — стук. Каждую ночь, ровно в 3, из стены у кровати. Не громкий, настойчивый, будто кто-то там просыпается. Сначала думал трубы, потом мыши, но стук был ритмичный, почти человеческий. 3 коротких, 1 длинный. И снова тишина. Я стал записывать. Прослушал утром. На записи помимо стука слышался шепот. Тихий, хриплый. «Открой». В ту ночь я не спал. Сел у стены, ждал. Когда стук начался, я постучал в ответ. 3 коротких, 1 длинный. С той стороны тишина. Потом ответ. Сердце колотилось. Я спросил вслух: «Кто там?» В ответ царапание, как будто кто-то пишет по штукатурке. Я подошел ближе. Белая пыль осыпалась, и из трещины вылетел холод. Я решил вскрыть стену утром. Но утром на обоях появились следы, отпечатки пальцев. Мелкие, как детские. И странные буквы, будто выцарапанные изнутри. «Я здесь». Хозяин дома сказал, что лет 10 назад за этой стеной нашли замурованную комнату. Гостевая. Старый инцидент. Не любит рассказывать. С тех пор я не отвечаю на стук, только слушаю. Потому что теперь он стал громче и раздается не из стены, а прямо из-под пола у моей кровати. А прошлой ночью я услышал новое слово. Отчетливо и тихо. «Спасибо».